Рок-н ролу вже втретє радує полтавську молодь. На сцені рок-н-бол фестивалю виступають як початківці, так і корифеї, рок-музики. Хедлайнерами ж виступають російські гурти Сімбе та Аукціон та Полтавський гурт заснований випускником полтенту Андрієм Гречаніком. Денці. студент по, выпускных полных а, Тому, чи пам'ятаєте вы ваши студенческие годы и как розпочиналось взагалі все от ваше захоплення музыкой, Чи вписывалось, воно в студенческий режим, в пары там. Я очень все прекрасно помню. А, абсолютно не вписывалось, оно ни, ни в какие режимы. То есть э, вот я помню Горбаня Владимира Ивановича, которого, который сейчас, к сожалению, не является кафедры истории и права. Я не знаю по, по каким причинам. Я помню всех своих преподавателей. Э, я помню, как мы за преподавательницей за Кузнецова бежали на коленях по Ф-корпусу и просили, ну поставьте мне три, пожалуйста. Ну то есть чудили, я все прекрасно помню. Но, к сожалению, э, с музыкальной деятельностью никак э, не совмещалось, потому что э, приходилось часто уезжать уезжать, уезжать, а потом, конечно, отрабатывать все это дело. Ну, то есть, как бы, ну, с Божьей помощью закончил. А вы за профессию, вы экономист, я правильно понимаю? Как, взагалі, от, ваши профессиональные навыки помогают вам зараз по жизни? Да просит меня альма-матер никак. На самом деле университет это школа жизни в первую очередь. Я закончил ЕПП, то есть как бы, я не знаю, есть сейчас такая специальность или нету, есть, да? Вот. И, ну, тем не менее, мне все, ну, на всех кафедрах, там, на кафедрах финансов, мне говорили, что мне нужно быть клоуном. Мне еще в школе, препод, ну, учителя мои говорили, что нужно быть клоуном. В университете мне это подтвердили. Я заходил на кафедру финансов, вот, и мне говорили, о, звезда пришла, я так становился. Вот, и, в общем-то, спасибо вам. Вы мне подсказали правильную дорогу, я клоун а чи будут песни просвящены студентствам, рокам, потому что у вас есть песня там про школяриев, чи может про ваши там какие-то погоды можно покласти в основу какой-то новой песни? Дело в том, что я не могу прогнозировать, про, про что будет песня. Песня про школьников получилась очень случайно. И там был реально разбитый чайник, который сделал Андрей Собянин, наш замечательный полтавский вот, ну, человек, у вот, которого своя мастерская в Полтаве, и этот чайник случайно разбили, и эта песня получилась абсолютно случайно. Про студенческие годы, возможно, будет песня, возможно, нет, я не знаю, я их воспринимаю с любовью, но дело в том, что я хочу заметить то, тот факт, что... Вот. Очень много людей в институте приобретают новых друзей, то есть кайфуют от этого и всего. А у меня друзья уже после школы появились, поэтому в институте у меня, конечно, появились друзья, но я уже был не одинок, скажем так. То есть институтские годы такое, клево, весело вспомнить, но школа для меня где-то, наверное, важнее. Але зараз досить багато студентів займаються музикою, і на студентських заходах вони е, презентують навіть це рок-музика, але дозволяє адміністрація е, і допомагає всіляко сприяє е, які поради щодното ну, молодим музикантам від Андрія Гречаніка? Не сдаваться и все. Вот Самое главное это не сдаваться. Но и, и стараться отойти немножко от этих всех а, мероприятий, которые делают а, город, институты, и там и все остальное. Все-таки а, есть клубы уже. Сейчас нормальная ситуация. То есть, как бы есть где выступать в Полтаве, уже если там несколько лет назад не было где играть, то сейчас, по-моему, просто выбирай, где тебя играть. Э, нужно отходить от. Того, что на тобой стоит какая-то шапка, и кто-то тебе говорит, что играть и какие песни тебе запрещать. Ну, то есть, как бы. Короче, нужно бороться против системы. Вот, вот что я хотел сказать: я один раз в институте выступал и то случайно. Ой, расскажите, как это было. А, у нас, по-моему, был юбилей кафедры. И э, нас попросили э, написать гимн кафедры, и я его написал. Текст сейчас, к сожалению, не помню, но мы взяли эту самую знаменитую песню Queen тух «Тух-тух», вот, ну и такой хип-хопчик сделали. Очень дякуємо вам за интересную беседу. На все доброе. Вблизи сцены нам этого местечко. Отпочивает не только студентская молодь, а и викладачі, музыканты та наши коллеги-журналисты. А у часто можно побачить на таких рок-фестивалях. Как ты оценишь фестиваль че понравился Винтуби и что вперше ты тут? Ну, действительно, я впервые здесь. Это третий фестиваль. По сравнению со всеми, которые я слышала, это хорошо. Тем более в этом году сюда приезжает команда, на которой выросли все аукцион. Поэтому, собственно говоря, конечно, да. И мы все в восторге. Как ты думаешь, возможно, в полдень тоже нужно сделать какой-то такой фестиваль, чи много людей поддерживает эту инициативу? Ну, как бы у нас в универе действительно много людей, которые могут это сделать, тем более у нас есть начинающая команда с непонятным названием, которая у нас уже есть. Вот, поэтому я думаю, что надо делать, чтобы это все было, было, потому что это имеет спрос, и почему бы и нет. Большое тебе спасибо, удалось отдохнуть. та справжнього рок-н-ролу ми відчули. Алена Штанова, Катерина Біріна, Денис Старостин та Руслан Сімакін у «Олден ТВ».